Украины. Егор. Вы знаете, Савик, мы достаточно серьезно здесь обсуждаем формат выборов, а я хочу сказать, вот как представитель... Не формата, а события. Представитель Донецка, да, что, по сути, никаких выборов в ДНР и ЛНР не будет. Это очередной фейк и фарс, который организовывает Россия. Что такое выборы? Это цивилизованный демократический процесс, который базируется на определенных принципах. Например, принцип законности. На каком законе будут проводиться эти выборы? На законе Украины они не предусмотрены. На, законе, на основании закона Донецкой Народной Республики так, таких законов нет и быть не может. Гласность, публичность, равноправие сторон можно перечислять и перечислять. Мы придем к тому, что э, э, в Донецкой области наближается вот очередной, очередной такой фарс. Я хочу напомнить, может помните такого э, губернатора народного Губарева, которого избрала Донецкая Народная Республика. Какой формат этого избрания был? Собралось около тысячи двух человек на площади Ленина, кто-то выкрикнул фамилию, проголосовали, проскандировали, и человек стал народным губернатором. Вот нас, по сути, ждет нечто подобное. Для чего это нужно? Ну, во-первых, России, России нужно разбить план и повестку дня планируемой Украиной. Вы знаете, что по Минским соглашениям 7 декабря планировались выборы вот на этих территориях. Россия сейчас хочет разрушить эту повестку дня. Следующий момент: Россия хочет показать полярность, что есть Украина, а есть отдельное некое э, государственное образование Донецкая народная республика и, и, и Луганская народная республика. И третий момент. Россия хочет легитимизировать э, представителей Донецкой и Луганской народной республики, чтобы в последующем Украина, Европа, Соединенные Штаты Америки, даже Россия вели с ними переговоры как с настоящим э, суверенным государством. Такого не будет. Что нужно делать? Единственное, что, мы, что сейчас мы сможем делать, это объединять все мировое сообщество против Путина, доказывать и э, только санкциями давить на Путина, поскольку Путин понимает аргумент силы, а не силу аргумента.